Слепой переходил дорогу, а ты смотрел ему во след и думал: он обижен Богом, как плохо жить тому, кто слеп. Ты был знаком с глухим ребенком, не знал он, как звучат стихи, не слышал птичьей песни звонкой. Ты думал: плохо быть глухим. Однажды встретил ты калеку, ногами он владеть не мог, и был несчастным человеком. Ты думал: плохо жить без ног. Ты думал: счастлив я, что зрячий, что не нуждаюсь в костылях, что слышу ясно мир звучащий, и мне не мачеха земля. Не спорю, видящему лучше, приятней бегать, чем лежать, отрадней птичье пение слушать. А что, мой друг, твоя душа? Душою видишь ли ты, слышишь, Господне знаешь ли пути? О, если нет, тогда ты нищий, не можешь быть счастливым ты. Душа, не знающая Бога, не видит ничего во мгле, на ощупь не найти дорогу, как плохо жить тому, кто слеп. Душа без истины Христовой не может слышать хорошо, что ей святое Божье слово, как плохо жить глухим душой. Душа без Бога на распутье, и ей неведомо, как жить. Идти без Иисуса трудно, как плохо не уметь ходить. О, пусть прервется мрак той ночи, в которой ты живешь сейчас, пусть станут видящими очи, душа пусть слышит Божий глаз. Когда с Христовой благодатью за Богом будешь ты идти, тогда смогу тебе сказать я, как счастлив ты. Аминь.